Прогнозный план приватизации муниципального имущества вызвал жаркие споры на очередном заседании Горсовета. С целью обеспечения доходами бюджета в рамках 2014 года сформирована программа приватизации на 2014 год. Программа сформирована с учетом замечаний, которые были высказан в течение работы 2013 -го года. Народные избранники против, потому что речь идет о продаже муниципальных помещений. Это наша функция все. И обычные, и северные, и прочее, все продать. Это мы знаем. Так что просьба, вот у меня один вопрос, что зачем мы каждый раз одно и то же туда же готовы? И за такие деньги, как мы в прошлый раз объясняли, которые фактически 2000 метров стоят 100 миллионов, а мы просим там копейки. Вот это мне абсолютно непонятно. На стороне депутатов и контроля счетная палата города Орла. По мнению председателя, принятие такого плана приватизации сильно подкосит городской бюджет. Предлагаются на протяжении 12-13 -го, -го года такие объекты, которые сдавались в аренду на продажу, у нас при формировании бюджета на 2014 год сокращаются доходы от аренды на 97 миллионов. Но городская администрация с этим мнением не согласна. Принять программу приватизации для наполнения бюджета. Управление имущества должно включать объекты, которые приносят наименьший процент на отношении дохода. Они крупные, он мелкий, чтобы сохранить максимальное количество доходных источников. Вызвало сомнение у народных избранников и цена, по которой собирается продавать муниципальную собственность. У меня, честно говоря, есть сомнения, вот Нежилое помещение по адресу Нормандия, Неман, 101, 17 квадратных метров, цена 370 тысяч. Центр города, бульвар Победы, дом 5, дом 7, 42 квадрата, цена тысяч. Цена устанавливалась на основании экспертных оценок управления имуществом, то есть моих и коллег. Вот. А коэффициент реализации, это еще продолжу ответ на вопрос депутата Хомутова, также установлен из, скажем так, нашего понимания и опыта при реализации объектов с точки зрения вероятности их реализации. Защитить своих подчиненных попытался глава администрации Михаил Берников. По мнению сети менеджера, подобные меры особо на бюджет не повлияют. Доходы от бюджета, доходы от аренды имущества на данный момент составляет 6,2%. После того, как будет реализовано право предпринимателей на выкуп своих помещений, доходы от аренды а, будут меньше 4%. Порядка 3% от собственных доходов в бюджет города. Вот. Поэтому много это или мало, насколько это значимо. Правда, народных избранников это не убедило. Мы почитали заключение законодательной палаты. Я предлагаю выводы контрольной счетной палаты о том, что проект по план приватизации муниципального имущества на 2014 год требует доработки поддержать. Не меньше вопросов прозвучало на комитете, так как и на сессии Скажу честно, мнение депутатов разделили, Вопрос на комитете не прошло. Страсти в зале поутихли. Народные избранники перешли к самому важному – голосованию. Большинство депутатов подняли руки против принятия плана приватизации. И документы отправили на доработку.